Романтика. Гуляем по лесу с Евой. Ну, мы идем вдоль берега. Такие звуки. Пока погода хорошая. Надо ловить момент. Так, ну грибов пока я не вижу. Зато встречаются какие-то вот такие ягоды. Не знаю, что это такое. Ну, конечно, пробовать мы их не собирались. Просто показываю. Вот, смотрите, какой красивый. Ой, простите, мох. Вот так. Вообще красиво. Самый лучший отдых. Поближе к природе. Пишите в комментариях, а вам какой отдых по душе? Любите вы природу и какие-то активные вылазки, или вам интересней просто полежать, кино посмотреть? Ну, лично у меня по настроению. Я могу чаще, конечно, люблю активно куда-то выбраться, но если сильно батарейка разряжена, можно и просто потюленить, полежать, кино посмотреть. Ну, по-разному. Главное прислушиваться к себе и к своему организму.